Приветствую всех на канале, меня зовут Наталья, и сегодня продолжение темы декора тарелок. Буду испытывать еще один клей ювелирный, но могу уже сразу сказать, что результат мне нравится, что один клей, что второй. Работать с ними немного по-разному, но оба клея хорошо все держат и легко с ними работать. Если вам интересно, оставайтесь со мной и приступим. И в одном из ближайших видео мы, конечно, будем оформлять с вами бокалы. В прошлый раз я испытывала вот этот клей, и стразы держатся очень хорошо. Ничего с ними не случилось. Я их поскоблила, я помыла, все держится. И сегодня буду испытывать вот этот ювелирный клей. И, конечно, покажу, как работаю, и расскажу свои впечатления о работе с ним. И, конечно, перед работой надо поверхность обезжирить. Делаем это любым алкоголем или спиртом. Я рассыпаю стразы на тарелке, так будет удобнее, и распределяю их, чтобы они все смотрели вверх. Так будет быстрее работать. И стараюсь их вот так по размерам в стороны. Начну работу и нанесу немного клея, так как еще пока не знаю, как он себя ведет. Он достаточно такой жидкий, но вязкий. И начну подклеивать. Прилипает все сразу. И по мере необходимости буду наносить. Он не такой жидкий, как другой клей, поэтому не буду много наносить. Как-то он сразу густеет. Еще пока я не определилась, какого размера я буду все делать, поэтому у меня тут будет медленно идти, но ничего страшного. Вот он такой более густой, поэтому не могу наносить клея много. Буду так по чуть-чуть. Вот здесь надо определиться, какой у меня будет на краю. Наверное, даже поменяю вот так. И вот так. И вот с этого края теперь пойду вверх. Пока все свежее, тут еще можно как-то все пошевелить. Если что-то мне не нравится, сразу убираю. И продолжаю работу. Но получается красиво. Здесь я буду использовать более крупные стразы, так как сама тарелка более большая.
И чтобы получился более ровный край, то при работе начинаем, вот здесь я нанесла клей и подклеиваем именно краюшек. Не потом подходим к краю, а начинаем работу с краю. И так в этом случае получается более все ровно, равномерно распределено. И как вы видите, здесь я располагаю более крупные камни. И продолжаю работу. И клея наносите ровно столько, сколько вы будете работать. Если вдруг вы прерываете работу, то не наносите. Вот вы видите, у меня тут чуть-чуть клея, я отвлеклась, и его теперь снять очень трудно. Но как-то буду это делать, чтобы у меня все ложилось ровно. А работа так получается очень аккуратно и красиво. И хочу показать сравнение. Вот если вот этот край у меня такой более нежный, такой плавный переход, вот здесь более отрывистый. Здесь я просто камни все клеила, а здесь я уже соблюдаю какой-то порядок. Сначала края, а потом уже середину заполняю. Одну сторону я доклеила. И если сначала мне показалось, что с ним сложно работать, то немного поработав, я поняла, как он работает, и не все так страшно. Он быстрее засыхает, поэтому с ним нельзя уже так играться, вот как с этим клеем. Тут я его нанесла, и страза можно было двигать еще в течение 2 часов точно. Можно было что-то придвинуть, но за 24 часа они высохли, держатся очень хорошо. Здесь надо наносить клей на небольшое место, чтобы успеть все приклеить. И вот уже прошло, наверное, 1,5 часа, и здесь, все хорошо держится, все заклеилось. Здесь я начинала клеить вот так по этой волне, и вы видите, здесь более ровный край. Здесь я клеила все подряд. И если бы я не украсила вот эту вторую сторону, то, наверное, бы оставила вот так, потому что одной волной мне нравится больше. А как вам? И напоминаю, здесь я тестировала вот этот клей. Мне он нравится в работе. Конечно, у каждого есть свои плюсы и минусы из клеев. Но если немного поработать и понять, как клей себя ведет, то вполне можно работать. Я заполнила все, и теперь вот тут по краям, чтобы вот эти неровности заполнить, я взяла 6-й номер, и теперь вот подклею именно по краям. А так получилось все очень ровно и красиво. Я закончила декор тарелок, и мне нравится полученный результат. Я уже говорила, что немного в начале, когда начала работать с клеем, он немного меня смутил, так как он быстро подсыхал. Но в процессе работы я поняла, как с ним работать, поэтому не все так страшно. И вот вы видите отличный результат. И в одном из ближайших видео мы с вами будем оформлять бокалы. Также покажу свой вариант, как это делать. Затем у нас будет шкатулка, бутылка для шампанского, ну и многое другое. А на сегодня все. Надеюсь, видео вам понравилось, было полезным и вы узнали что-то новое. Творческих успехов вам и до скорой встречи. И если у вас есть вопросы, всегда пишите. Я рада ответить и помочь. Пока-пока.